Орландо Блум никак не угомонится. Вроде бы только его роман с Кэти Перри принял серьезный оборот, как он сам затянул петлю у себя на шее. На днях голливудского мачо подкараулили в одном из ночных клубов Лас-Вегаса в компании своей давней зазнобы юной певицы Селены Гомес. Судя по снимкам, Селена и Орландо вели себя далеко не просто как друзья. Парочка без конца обнималась и даже целовалась. Представители артистов тут же заявили, что это всего лишь проявление нежной дружбы. Но поверит ли в это невеста Кэти Перри, еще вопрос.